Здається, зовсім нещодавно ми вітали баскетбольний клуб Хімік зі знаковою перемогою, здобуттям золотих медалей чемпіонату України. Але час невпинно спливає, та южненський клуб вже потроху починає заглядати у найближче майбутнє у зв'язку зі складною ситуацією в Україні загалом та у вітчизняному баскетболі. Зокрема, керівництво хіміку вирішило зробити ставку на українських гравців та тренерів. І от 21 травня президент. Баскетбольного клубу хімік Сергій Назаренко на тренуванні представив команді нового головного тренера, з яким южненські баскетболісти мають провести наступний сезон. Втім, довго знайомитися ані гравцям, ані журналістам не довелося. Керманичем хіміку віднині буде екс наставник баскетбольної Одеси Олег Юшкін. Людина добре знайома усім любителям баскетболу Одещини. Ми достигли, будемо говорити, в цьому году. Максимально то, что можно в внутреннем чемпионате достигнуть, стали золотыми призерами чемпионата. Критерий был один, учитывая, что сегодня достаточно много еще неясностей по нашему чемпионату, то надо делать упор на украинского тренера и, в общем-то, формировать команду тоже с этих позиций, это с украинскими игроками. Вот это основные в общем -то, критерии, которые были при подборе главного тренера. Учитывая то, что Олег уже где-то порядка, наверное, четырех сезонов работает главным тренером, работал, вернее, как с командой Суперлиги, то есть опыт работы достаточно серьезный. В принципе, БК Одесса всегда показывала характер игровой и боролась, в общем-то, я надеюсь, что у него получится работать химиком, Тем более он отыграл у нас в клубе как игрок и, в общем-то, знает всю систему нашей подготовки, наши требования, наши подходы, назовем так, и при формировании команд, и при формировании, будем говорить, подготовки к сборам и так далее, и так далее пожалуйста, уже сформирована программа летней подготовки команды? Ну, назовем так, она завершается. Вот сейчас мы обсуждали тренера. Ну, сегодня он только представлен. Вчера мы уже обсуждали. Они сделали определенные наработки тренера. В принципе, работаем здесь, в Южном. Потом отпуск у команды. И где-то ориентировочно через месяц это конец июля, начало августа не собираются, медосмотры. И подбираем место, где можно, то есть стартуем опять в Южном, снова сбор. И в конце августа подбираем, куда можно ехать на игровой сбор, где хорошая будет представлена игровая практика, достойные соперники, где команда уже будет нарабатывать игровые свои позиции. По эмоциям, наверное. Естественно, эмоции в первую очередь положительные, потому что химик на сегодняшний день флагман украинского баскетбола, команда чемпион. Я провел здесь два очень для меня хороших года в качестве игрока. Отличная инфраструктура. Я считаю, что это, наверное, один из... Не то, что один а, наверное, самый профессиональный клуб в Украине, поэтому эмоции, естественно, только положительные. И после того, как поступило такое предложение, раздумий, по большому счету не было. И я очень рад вновь спустя какое-то время вернуться в химик какие-то сформулированы перед вами задачи, которые ставит руководство, как перед тренером и перед командой? Естественно, в прошлом сезоне Химик поднял планку, можно сказать, на недосягаемую высоту, не проиграв ни одного матча в регулярном чемпионате и в игры плей-офф. Естественно, это, скажем так, уже такой эталон, к которому должны стремиться все последующие тренеры и все последующие составы команды. В имени всех наших глядачів мы щиро бажаємо желаем Олегу Юшкину и его новой команде продолжить славные традиции баскетбольного клуба Химик.